Так, ну что, да, все окей. Показывает проценты сразу. Сейчас покажу внутри. Получаем уведомление о замененном аккумуляторе, как неизвестная деталь. Но это только из-за того, что серийные номера аккумуляторов разные. Серийный номер родного аккумулятора и серийный номер вновь установленного. И получаем прочерк вместо процентов емкости настройки аккумулятора. На работу телефона это никак не влияет, не нужно этого бояться. Зато это единственная верная, правильная процедура и решение. Просто ставим новый аккумулятор и не греем голову и пользуемся. Все.